Утро начинается не с кофе, а с ремонта крыши. Погодка вчера подвела, надеюсь, что сегодня сюрпризов не будет. Крыша примерно 35 квадратов. Сейчас снимем старый линокром и посмотрим, что под ним и в каком состоянии. Но приклеено максимально плохо. Просто посмотрите, тут все в воде. Только гляньте на это, какой же здесь огромный слой. Крышу мы полностью почистили. Сейчас обрабатываем ее праймером, чтобы была адгезия. После нанесения праймера и его высыхания клеим первый слой линокрома. И не забываем ставить отливы между первым и вторым слоем. После первого слоя установленных отливов приступаем ко второму слою. Газа осталось совсем чуть-чуть, но и крышу мы практически доделали. Напишите в комментариях свое мнение, какое покрытие для крыши самое лучшее по соотношению цена и качество.